Однажды в этом в одном селе жила женщина, имела двух сыновей, сыновья уже были большие, и каждый ну, имел маленький бизнес. Один продавал зонтики, другой продавал тапочки, потому что село было как раз на берегу речки, и продавал тапочки. Ну, но беда в том, что эта женщина, знаете, вечно была недовольна. Вечно была она, воркотила все время, воркотела, со всеми сварилась, и пастор это, и то, э, села, а пойду к ней и спрошу, почему она такая. пришел до нее, говорит, Татьяна Ивановна, почему вот две недели уже как очень хорошие это, на, на, улице погода, прекрасная погода, солнце и так. И почему вы недовольны? Ну, она говорит, а как не быть довольным? Это хорошая погода, и у, у старшего сына никто не покупает зонтики, потому что нету дождя, никто не покупает, и поэтому я недоволен. Пастор говорит, ну хорошо, есть причина. Ну, пару недель, и начались дожди. Пастор опять приходит, да, этой женщины, и э, она опять недовольна, говорит, Татьяна Ивановна, ну сейчас уже дожди пошли, наверное, бизнес сына идет хорошо, почему вы э, недовольны? А как быть довольным? У старшего сына идет бизнес, а тот, который тапочки продает, никто не покупает э, тапочки. И поэтому недовольны. Дорогие мои, кто хочет быть недовольным в, этом, в жизни, он найдет причину всегда. Он найдет причину всегда и будет э, недоволен. Но Бог призывает нас до него. И сегодня бы я хотел. Э, да, когда я задумал эту проповедь, я скажу еще я решил у себя на работе вот такой эксперимент делать. Утром прихожу и э, встречаю двух коллег и э, думал такое: задам вопрос, если они довольны своей жизнью или недовольны. Есть кто скажет, что довольны. Я потом спрошу, благодаришь ты Богу за это, что ты имеешь? Из десяти ни один человек не сказал, что он доволен своей жизнью. У каждого были причины, что маленькая зарплата, что пенсия маленькая. Да, женщина мне говорила, что как мне быть довольным, если колорадский жук съел всю картошку мою, говорю, за эту неделю и так далее. Причин есть много. Так что второй вопрос я даже уже не задал. Поэтому сегодня я бы хотел, чтобы мы говорили о двух вещах. Значит, быть довольным тем, что имеешь, и быть благодарным. И быть благодарным. Эти две вещи разные. По украинцы будьте задовольными и будьте, будьте вдячны. вдячны. Потому что это две... Значит, одно дело быть довольным тем, что имеешь, и другое дело, когда ты благодаришь кому-то за то, что ты имеешь. Это совсем по-другому. Это уже как я так себе думаю, что это уже мой высшей стадии, когда ты знаешь, кому надо благодарить и имеешь за что благодарить. Будем читать Евангелие от Луки. 17 глава, начиная с 11 стиха. Евангелие от Луки, 17 глава, начиная с 11 стиха. И я в Иерусалим, он проходил между Самарой и Галилеей. И когда входил он в, один, в население, встретили его 10 человек, прокаженных, которые остановились вдали. И громким голосом говорили, Иисус, наставник, помилуй нас. Увидев их, он сказал им, пойдите, покажите священника. И когда они шли очистились. один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом в прославил Бога и пал ниц к ногам Его благодаря его, и это был самарянин. Тогда Иисус сказал, не десять ли учистились? Где же девять? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме этого иноплеменника? И сказали ему, встань, иди, вера твоя спасла тебя. Аминь. До сего». Я бы хотел сегодня, чтобы мы ответили на два вопроса. Ну, простые вопросы. Почему девять человек не повернулись и не поблагодарили Иисуса Христу за то, что Он сделал для них? И второй вопрос, почему один вернулся и поблагодарил Иисуса? И давайте вместе мы найдем это. Я нашел ответ на первый вопрос, два ответа, и на второй вопрос, два Ответ. но, для того чтобы лучше помнить, понимать, давайте мы на минутку хоть войдем в душевное состояние вот этих 10 прокаженных, которые были, 10 человек, которые были очень больны, проказа это по сути дела, если там говорить на наш язык сейчас этот рак кожи, рак кожи, они были потому что это очень болезнь такая инфекционная, они были удалены от зела, у них домик там был, и они вместе там жили. Не написано в Святом Писании, сколько они были там, год, два, три, но они вместе жили там. Изолированные были они от общества, и их жизнь, конечно, не дай Бог, чтобы это, быть изолированной полностью, они в десятером там жили только, но еще тут одна э, нюанс один есть, что среди них девять был иудеями, среди них один был самаритян. иудеи с самаритянами они никогда не контактировали даже в, в наше время тоже они, потому что иудеи считают, что этот, э, самаритяне они э, народ безбожный и так далее и так далее и никогда но беда, беда как-то заставила их, чтобы жить вместе. И пока они были в этом доме, пока жили там, наверное, даже не обращали внимания, чтобы тот самаритян, а, а эти людей, жили дружно, кушали вместе, спали вместе и так далее. Беда, дорогие мои, всегда сближает людей и размягчает их сердца. Когда началась война, мне пастор из Чернигова Говорим, что на их лестничной площадке жили, где они жили, на этаже, на втором этаже, жили двое соседей, между собой очень плохо они жили, вечно неверующие были, ругались, милиция все время там их оштрафовали, так, ругались, ну, враги очередь. Когда начались бомбежки, они все пошли в подвал. И так стало, наверное, Бог так сделал, что э, на этих двоих нашелся только один матрас. И им пришлось на одном матрасе спать и одной ковдро э, накрыться. Так за это время, сколько они были там три недели, говорит, что так подружились, что потом, когда пришли назад, они не могли один день быть, чтобы не встречаться между собой уже э, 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 там, беда дорогие мои, всегда составляет людей э, задуматься над бедой, а не над, вот, э, извините за слово, за те дурницы, а какой мове ты говоришь, а как ты говоришь, и то, то, всегда э, остается сзади. Э, потому что, так и это, да, сколько они жили вместе там, да, они даже, может, и не замечали, что тот самый они евреи вместе кушали, вместе они разделили их беду, у них только было в голове одно, как исцелиться, как получить оздоровление. И вот в один день, в один день, как луч солнца приходит, кто-то им рассказал, что мимо вас пройдет один наставник. Один пророк, я знаю, как да, который может такое делать, чтобы можете э, исцелить, попробуйте. И вот они, когда услышали, что Иисус рядом э, идет, выходят издалека, потому что они не имели права приблизиться э, до людей наоборот. Если кто-то приближался до них, они должны были кричать: "Я не чистый, я не чистый". Да. И у, услышали, что Иисус и они э, э, идут э, и кричат громким голосом все хора. Краткую молитву, очень краткую молитву. Иисусе, наставнику, змилися над нами. Никаких лишних слов. Даже не говорили именно, что их болит, какая у них болезнь или что. Просто Иисус наставник, змился над нами. Дорогие мои. Я не против, чтобы вы не думали, что я говорю, что нам все время надо коротко молиться. Нет. Кто как, как это ставит на сердце Бог, пусть так молится. Но Бог слышит все молитвы. Даже если мы коротко, он знает прекрасно, что нас болит. Он знает что и даже если короткая молитва, но эта молитва исходит из сердца, если эта молитва действительно, то Бог услышит и Он ответит. И смотрите, только была эта молитва, Иисус сразу, наверное, отвечает. Правда, не таким образом, чудным образом говорит, идите, покажите священникам. Да. Почему Он так говорит? Потому что... Тогда не было врачей, как в как о, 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 сейчас. И всегда было так, что если появляются у тебя на коже какие-то вот признаки, что у тебя может быть они показывались священникам. Священник тогда определял диагноз, больной ты или не больной. И ты должен быть изолеван или не изолеван. Также, когда есть если исцелились, они должны прийти и показаться опять священникам, чтобы тот определил, можешь ты дальше в обществе быть или дальше изолеван. И вот Иисус отвечает им просто, идите, покажитесь священникам, покажите священникам. Вера у этих десяти людей была десятимна они не исцелились сразу, но они поверили, поверили в том, что Иисус сказал им. Дорогие мои, если Иисус нам говорит что-то, приди ко мне, приди ко мне, надо прийти э, к Нему, потому что Он знает. И вот эти 10 человек по дороге уже шли, когда туда к священникам, они все учистились. И как мы читали, это девять пошли дальше, один повернулся поблагодарил. И давайте сейчас дадим ответ на первый вопрос: почему эти девять человек не повернулись назад и не поблагодарили Иисусу за то, что он делает? Когда эти люди увидели, что они учисти, очистились, дорогие мои, так по-человечески, давайте мы подумаем два или три года, сколько они были, то не видели ни семьи, не видели ни... Они когда увидели, что они уже не больны, что они могут возвратиться в общество, что они могут возвратиться в синагогах своих, что они могут возвратиться в семьях своих, они забыли про все. Они забыли про все и быстро побежали к той жизни, которую имели до того, как были прокаженными. Как будто по-человечески это нормально. Так и умыкают. Но у Бога есть другие мерки. Есть другие мерки, потому что эти люди забыли про то, что кто дал им жизнь и кто дал им исцеление. Кто дал. А наш Бог хочет быть на первом месте. Он всегда хочет, чтобы мы помнили. Он не заставляет. Он не заставляет нас прийти, поблагодарить Ему. Он не заставляет нас прийти к Нему и жить свою жизнь с Ним. Не заставляет. Но Он напоминает нам. И знает. Вот. И получается, что эти люди больше любили жизнь, которую дал им Иисус, чем того, который дал. Бывает и в нашей жизни, дорогие мои, такое. Иногда вот такие случаи, что есть люди, которые больше любят то, что получают от нас, чем, чем того, который дает его. Помню, одно, одна сестра свидетельство у нас, что жила с дочкой, и дочка вышла замуж, и сестра говорит, чтобы оставить дочку уже молодых одних, говорит, вы живите в моей доме, а я поеду в Италию за это время. Поехала туда, в Италию, нашла себе хорошую работу, и каждый месяц послала 200-300 евро молодым дома, чтобы они имели за что жить. И так стало, что эта сестра там заболела, заболела ей первый месяц, когда не послала деньги. Дочка сразу говорит, мама, ты что, забыла про нас? Мы не имеем на что жить тут. Говорит, дочка, я не могу послать, потому что я заболела, тут очень дорого все. Я не могу в этом, Не знаю, иди позычь ваши вышли нам э, бы мы не имеем ну, что. Говорит, дочка, я не то, что позычать, наверное, оставлю, то и вернусь назад домой, потому что там у нас э, намного дешевле все. Нет, будь там, будь там и нам это не мешай нам жить. И эта сестра плачущая говорит, тогда я поняла, что не я нужна им, а мои деньги нужны. Есть люди, которые это, больше любят то, что получают, чем то, которое дает им. Так и эти девять человек. Они больше любили свою жизнь, больше любили Э, э, свои семьи и так, чем того, который дал им все это. Во-первых, дал им жизнь, во-вторых, исцелил их, освободил от той э, проказы. Значит, первый ответ, почему они не вернулись, потому что они больше любили жизнь, чем того, который дает им э, жизнь. Второе, помните, Иисус говорит, идите, покажитесь священникам. Они шли и я скажу сейчас такую не определяю. Есть, дорогие мои, что есть религии, если, э, такие, э, если человек вот, с фанатизмом идет в то религию, и, и, то, и религия не основана на слове Иисуса Христа и не основана на Любови, которой мы сегодня, вот первая э, первой песне Любовь Христа не основано, основание вот этой религии не любовь Иисуса Христа, не Слово Божие, а что-то другое, тогда это она отдаляет человека, отдаляет человека от, от Бога, от Иисуса Христа. Религия этих людей была сильная религия, была сильная религия, но она не была основана. Она была основана в основании традиции, и обычаи разные, и они, они вернулись туда, сразу, давайте, вы столько жертв должны привезти, чтобы вы исцелились, то и обряды, делать такие обряды, и они забыли о том, который дал им эту жизнь. Значит, вторая причина, потому что, то, что они почему не вернулись, потому что у них, на первом месте не был Господь Иисус Христос, не был Бог, а на первом месте была их религия. Дорогие мои, есть многие, много религий в нашем мире. И очень сильные религии, мусульманство, и буддизм и так, и так далее. Очень сильные религии. Но если они не основаны на Словом Божьим, если они не основаны, их фундамент, не фундамент, любовь, не любовь, тогда это лучше нам не быть в таких религиях. Потому что основа должна быть любовь. И каждый из нас любовь в нашей жизни должен быть как барометр. Если мы видим, что мы в, нашей, в наших сердцах что-то исчезает, любовь и наоборот, приходит какая-то зависть, какая-то ненависть, то значит, мы уже не на правильном пути. Мы должны на коленях стать, господом Иисусом. вернуться к Иисусу Христу и сказать, дорогой Господь, дорогой Иисус, что-то у меня не так пошло, помоги мне избавиться от всего этого. Эти люди не потому что они любили, первая причина, что не вернулись, потому что они любили больше свою жизнь, чем того, который дал им жизнь, и второе, и вторая, что на первом месте они ставили свою религию, а не Бога живого, тот, который дал им жизнь. И тому они и не повернулись благодарить. Давайте перейдем к второму вопросу. Почему тот -то один повернулся? Повернулся. Наверное, когда они шли уже э, к священникам туда, по дороге очистились и стали все уже нормальными людьми, и тогда, наверное, эти девять сразу тому самаритяну говорят, эй, ты куда с нами идешь? Ты кто такой? Ты не, не иудей, ты самаритян, ты сейчас и нам проблемы сделаешь. Вот, синагоги и пастор тебя не примет там, нам уже не по пути. Ты иди своей дорогой, мы идем на свою синагогу, а ты иди своей э, дорогой. Пока они жили вместе и были больными, у них все было нормально. Как только стало уже лучше жить, значит, повернулись к жизни, все, уже начинается это разделение начинается это разделение. И этот самаритян увидел, что действительно ему не по пути с этим, но он увидел еще другое, что он встретил того, который дал ему жизнь, который дал ему исцеление, который исцелил. И у него сразу мысли, я вернусь к тому, я вернусь к нему и поблагодарю. Как прекрасно, дорогие мои, чтобы мы каждый помнили, чтобы мы помнили, что все, что мы имеем в этой жизни, не от того, что от наших рук или от нашего разума, или от того, что мы очень хорошие и так то Нет, это все приходит через Бог. Бог нам дает. Все благословения дает нам Бог. И как прекрасно, чтобы мы помнили, что мы Ему должны благодарить э, за это. Этот человек, этот понял, он понял, он понял еще э, другое. Он понял еще, что это когда, сколько мы живем на этой земле, то материальные блага играют определенные роль в нашей жизни. Потому что каждый хочет иметь хороший дом, каждый хочет иметь машину, каждый хочет иметь что кушать и так, играет роль. Но это до определенного времени. Когда уже человек переходит май, на старости, уже как я старый уже, то начинает думать о том, что многое из того, что я имею в этой жизни сейчас, ну, не нужно. Не нужно, потому что приходит время, которое стоит нужно, Мы уже многие вещи, которые мы имеем тут. Тогда встает его этот самарянин, увидел, что там, когда он перейдет в вечности, ему не надо будет все это. И он возвращается к Иисусу Христу и благодарит. Это первая причина, потому что этот человек, он понял, что действительно этот, он встретился с Богом. Тот, который дал ему жизнь, тот, который, если будет возможно, он будет и в вечности с этим. Вторая причина, почему этот вернулся, потому что этот человек понял, что Бог благословляет нам, нас дает нам, не для того, чтобы мы отдали, а, а, от, а, от него отделились, а наоборот, чтобы приблизились к нему. Часто задаем вопрос, вот, задаю вопрос. А почему не было собрания? Так как я пойду? У меня три коровы, потом пять свиней, я тоже накормить их, не имею времени даже читать Библию, идти в собрания и так далее. Бог дает, благословляет нас не для того, чтобы мы отделились от Него, чтобы отошли от него наоборот, чтобы мы приблизились больше к Нему в этот самый день понял это. Он приходит к Иисусу Христу, уже близко к Нему, падает на колени и говорит, Господи, благодарю Тебя за то, что ты сделал. Вот смотрите разница между быть довольным и быть благодарным. Те девять человек, они остались довольны, получили исцеление, стали здоровыми, а они остались но не были благодарны, не вернулись и не сказали Господь, благодарим за то, что ты сделал для нас. Этот человек вернулся, кроме того, что довольный был, еще был и благодарный. И поэтому Иисус ему говорит, Иисус, и сказали ему, встань иди, вера твоя спасла тебя. Этот человек, кроме того, что получил здоровье в этой жизни, то есть исцеление в этой жизни, он получает еще вечную жизнь. В этом есть разница, дорогие мои, быть довольным и быть благодарным. Не забывайте всегда быть благодарным. Не забывайте, что все, что приходит до нас, это приходит от Бога, от нашего Господа Иисуса Христа. И сейчас, ставший на ноги, кто хочет помолиться, помолится.